Друзья, всем привет! Сегодня хочу рассказать о своем заказе на сайте Resetka.ua. Заказал пластилин Play-Doh. Его еще называют не только как пластилин, но и на него еще говорят тесто. Разноцветное такое тесто, 20 баночек, очень больших, очень большая посылочка такая пришла в форме автобуса. Мне очень понравилось, рекомендую, смотрите мой обзор и также заказывайте, Resetку рекомендую. Всем привет! Сегодня я получил очередную посылку с сайта Resetka.ua. Смотрите, большая посылка мне пришла новой почтой. Вот такая большая посылка. Да, непосредственно вот Resetka написано. Давайте же откроем. Я ее немножко открыл, если честно, на новой почте, чтобы проверить, или эта посылка мне пришла или нет. Так, вот такая большая, огромная посылочка мне пришла. Да, в Житомир заказывал я из сайта Resetku. Давайте смотреть. Я заказал, это не смотрите, что уже немножко надорвано. Это все пустяки, потому что это я надорвал на новой почте, чтобы проверить, или внутри что-то там есть. Так как посылка оказалась очень тяжелая. Это очень большой набор Play-Doh. Смотрите, у меня, я уже заказывал один такой набор и решил второй набор заказать, так как они в акциях. Здесь 20 здоровых, огромных просто банок. Вес 1 килограмм, 680 грамм. Почти больше, чем 1,5 килограмма Play-Doh. Вот такие вот цвета у нас. 20 банок. Это жесть. Можно вот кучу всего налепить. Вот такая красивая упаковка в форме автобуса, где ребята едут. Почему решил заказать Play-Doh? Потому что это оригинальный продукт. Это не какой-то там Play Hot, там есть и другие какие-то Form Play, есть Form Doh, есть разные названия копии, есть китайские или же не китайские. И вроде бы в Украине есть какой-то бренд, который делает наподобие пластилин или же тесто. В общем, я решил заказать оригинальный. Что мы видим здесь? Здесь есть также инструкция какая-то. Это именно оригинальный продукт. И вот эти баночки вот таким образом упакованы, вот большое количество есть. Давайте уже несколько достану, смотрите. Это весь автобус упакован баночками Play-Doh, 20 баночек. Давайте я пооткрываю и покажу. Каждая баночка у нас по сколько это грамм? Хочу найти, не могу понять сколько грамм. Ну, только успел прочитать, что містить пшеницю. Или же содержит пшеницу. Вот такие красивые баночки. Сколько грамм, точно не знаю. На инструкции посмотрю. Также можете перейти на сайт. Ссылка я оставлю в описании. Будет сайт Resetki. Можете перейти, посмотреть, сколько точно грамм в банке. Вот различный такой пластилин. Очень красивый, от желтого цвета, например. Пластилин, тесто. Почему заказывал именно Play-Doh? Потому что это оригинальный продукт. Он сделан или в Швеции, или в Швейцарии. Я всегда путаю, где он там точно сделан. Там следят за сертификацией качества. Я вот хотел заказать ребенку 5 лет, подарок к Новому году. Почему именно Play-Doh? Ну да, скажете, он дорогой, но это качественный продукт и хороший праздник, Новый год я решил заказать. Потому что я не хочу, например, чтобы мой знакомый не пользовался, например, или игрался, или пил что-либо не каким-то китайским продуктом, непонятно с чего сделано, чтобы там какие-то были аллергии и высыпания на теле, например, а пользоваться качественным продуктом, чтобы он был здоров, чтобы его кожа торкалась, например, от этого теста, и потом все было нормально. Синий, смотрите, какой яркий. Ну, его много есть, 20 банок аж. Смотрите, какой яркий. Синий. И еще много цветов есть у меня. Аж 20 цветов. Оранжевый. Так. Такой яркий есть оранжевый. И какой-то бирюзовый, скорее всего. Ссылочка будет обязательно в описании. Переходите, заказывайте. Да, здесь бирюзовый. Очень крутой набор. Я лично рекомендую. 20 наборов Play-Doh. Можно играть и пить, что хотите. Покупайте, заказывайте, читайте отзывы на Resetki. Очень люблю сайт Resetka.ua, так что вам тоже рекомендую, заказывайте. Хорошие сейчас скидки на Новый год идут, заказывайте. Всем пока!